Медитация «Костер». Все, что созвучно нашей высшей истине, остается с нами всегда. Мы не можем потерять то, что действительно принадлежит нам. А сейчас мы начинаем процесс сдачи всего того, что нам не принадлежит. Сдаваться надо безоговорочно. И через некоторое время вы увидите, как легко и приятно отказываться от всего лишнего. Сядьте удобно, расслабьтесь. Мысленно соорудите в центре своей комнаты место для костра. Ваш костер зажигается с помощью луча с великого центрального солнца. Потянитесь кверху, ловите этот чудесный луч света и притяните его к полу. Теперь укорените этот луч света в земной звезде, в самом центре планеты, чтобы ваш костер был исключительно ярким и жарким по всему диапазону ваших проявлений. Зажгите костер. Расслабьтесь. Начинаем работу по сжиганию в себе всего, что вам мешает и лежит глубоко в подсознании. Мы подчас не можем даже предположить, что обладаем многими разрушительными установками. Это будет очищающий и обновляющий огонь. Он испепелит все, что не резонирует больше с вашей высшей истиной. Итак, приступаем. Этап 1. Отдаю то, что прошло. Сейчас начинаем сжигать все то, что вам больше не нужно. Бросайте в костер не только ветхие пожитки, но и отношения, которые не дают больше тепла и поддержки. Сжигайте свое устаревшее мировоззрение, свои старые установки, въевшиеся привычки, непринятие, запреты и самоограничения, свою негативную эмоциональность, все то, что приводило к разочарованиям и саморазрушению. Тщательно вспоминайте все, ведь это ваша уникальная возможность по-настоящему вычистить кладовые своей жизни и личности. Бросайте в костер кучу устаревших философий, духовных практик, системы верований, старые идеалы, а также все свои страхи, неуверенности, сомнения и компромиссы. После того, как вы это сделали, зрительно представьте, как каждая вещь из этого костра оказывается в том месте, где она может еще пригодиться для опыта. А вами этот жизненный опыт уже пройден. Обучение состоялось, выводы сделаны. Поблагодарите за все. И оглянитесь вокруг себя еще раз. Если еще что-то осталось, то с любовью
положите это в костер и почувствуйте, насколько вам стало легче. Этап второй. Завершаю старое, освобождаюсь для нового. Мы приступаем ко второму этапу и начинаем складывать в костер все то, что требует завершения. Это могут быть обязательства перед семьей, нерешенные проблемы с близкими, учеба или профессиональные курсы, деловые проекты, проекты саморазвития, собственность на продажу, финансовые долги, ваши или вам, и другие незавершенные дела. Все то, что мешает вам расслабиться и окончательно слиться с высшей реальностью, жить в единстве и гармонии с ней. Визуализируйте, как все, что попало в этот костер, приходит к успешному завершению. Представьте, что сейчас вы делаете шаг к великой свободе. Этап третий. Исцеление разбитого сердца. Начинаем третий этап работы. В огонь своего жаркого костра бросайте все свои влюбленности, которые ранили ваше сердце. Сжигайте все свои разочарования в людях, сердечную тоску и страдания, муки безответной любви, боль предательства и укоренившееся из-за этого чувство одиночества. Вспомните все, углубитесь в свои эмоции и отправьте в костер неоправданные ожидания, чувство стыда, мучительное чувство вины, все сердечные обиды и боль, спрятанные глубоко в тайниках вашей души. Простите всех, кто когда-либо ранил ваше сердце. И что еще важнее, простите самих себя. Берите ворох этих старых, болезненных эмоций и с чувством глубокой благодарности за все, чему они вас научили, поместите в центр своего костра. Расслабьтесь, прислушайтесь к себе. Ваше сердце очищается. Начинайте дышать и жить свободно. Этап четвертый. Отдаю старые определения. Топливом для костра теперь будут все клятвы и обеты, которые вы приносили с момента первого воплощения на этой земле в качестве отдельных личностей. Их может быть очень много. Отдавайте костру все эти привязки. А теперь бросайте в огонь все свои старые роли из всех воплощений: роли матери, отца, брата, сестры, ребенка, мужа, жены, любовника,
учителя, целителя, злодея, спасителя, ангела, звездного воина и многие другие роли. В этот костер уходит приверженность любой религии, которую вы исповедовали на своем долгом пути перевоплощений. Заодно отправьте в костер и все божественные миссии, которые вы проходили. Бросаем в очищающий огонь свою личную силу. Личная сила очень ограничивает и мешает достичь истинной свободы и могущества, которое на самом деле и не является силой, и в изобилии доступно всем. Ну вот, когда вы свалили в костер всю эту кучу ролей, обетов, клятв, обязанностей, могущества и предназначений, то сразу же почувствуете себя легче и намного увереннее. Этап 5. В огонь все, что люблю. А теперь мы приступаем к очень интересному этапу работы. Сейчас отправляйте в костер все то, что вы очень хотели бы сохранить. Это те качества и достижения, которыми вы гордитесь, которые вам нравятся в себе больше всего, ваши таланты, профессионализм, отточенные навыки и способности, ваши духовные убеждения, крепкие отношения, удачная карьера, любимая работа, а также семья, дети, внуки, друзья и даже домашние питомцы. Не забудьте кинуть в костер и свою собственность: дом, машину, квартиру, дачу, электронику, компьютерную технику, телефоны, картины, мебель, любимую одежду, ювелирные украшения, все, что у каждого из нас есть и что каждый старается для себя сберечь. В этот же костер бросайте свое имя, фамилию и, если есть, звание. Если вы вдруг не захотите расстаться с чем-либо, то надо внимательно посмотреть на то, с чем вы не решаетесь расстаться. Это может многое рассказать вам о самих себе и показать те зацепки, которые прочно связывают с дуальным миром разделения. Если вы сильно привязаны к близким, материальному миру, всему, что вы очень боитесь потерять, то именно это и будет управлять вами и вашей жизнью. Ничего не бойтесь, бросайте свои оковы в огонь. Все, что вам действительно необходимо, всегда будет с вами. Смотрите, какой получился прекрасный и яркий костер, сложенный из всего самого лучшего, что у вас есть. Шестой этап. Жечь так жечь. Теперь вам может показаться, что уже и жечь нечего. Однако это не так. Вы забыли о себе. Если вы решили очиститься, то капитуляция должна быть полной. Поэтому смело шагайте в костер. Вы вошли в очищающий огонь.
Почувствуйте, как пламя добралось до самой вашей сути. Позвольте и этой сути сгореть. Огонь медленно угасает. Когда он погаснет совсем, позвольте себе роскошь быть ничем и ничем не обладать. Ничто – это больше, чем нечто. Примите себя нового и всегда оставайтесь открытым, распахнутым настежь и свободным, как бесконечный поток божественного света и любви. Делаем глубокий вдох и выдох. Медленно открываем глаза. Добро пожаловать в новую жизнь.